Добрый день. У нас на обзоре получается с какого? С мартовского прихода такая вот Cedia вагон Ralliart Edition. Что у нас по автомобилю? Цвет белый, W13, машина GDI, не турбо. Вот что у нас есть: вариатор, передний привод, потом вот такие вот фары роллярские, причем почему-то одна прям светлая, другая желтая. Ну, полировкой уберется. Фары у нас галоген. Вот коллектор холодный, машину будем заводить, чтобы вы посмотрели. Что еще по автомобилю? В принципе, все как во всех роллиартах. Это руль Мома Ralliart, сидушки Recaro отличные, соответствуют вполне пробегу 62 тысячи километров. Вот, собственно, аукционник, высокий бардачок, отечник. Машина у нас с панельками под карбон. Здесь у нас еще телевизор. Тут вот такие вот царапинки на нем. Но все работает вполне себе. Так, что еще по автомобилю? Японец нам тут подарок оставил. Вот такие вот поворотнички оранжевые. Напоминаю, вариатор машина. Такой бардачочек у нее имеется интересный. Первый раз, если честно, такое вижу. Так, что еще? Машина не ржавая. Вот, то есть бочка глушителя, видите, неплохо выглядит. И так ржавчины, собственно, нету. Колеса у нас Ralliart. Резина сзади неплохая. Якогама, 18 год. 195, 50, 16. Спереди похуже. Вот. Отличные стойки Ralliart. Тоже стандартное исполнение, так скажем. Спойлер Ralliart. Ну и всякие вот эти вот шильдики. Бочка с насадкой Ralliart. Заведем, посмотрим. Два ключа, кстати. Еще и коробку проверим. Все вот. Все потухло. То есть, видим, ровненько работает. Все здорово. Включишь фары сначала. Фары, туманки. Ближний, дальний, все работает. Да, отлично. Давай газку сначала. Вот стеклоподъемнички тоже работают. Все здорово. Зеркала. Все тоже хорошо. Соответствует, в принципе, пробегу. Че, поехали? Че, едем? Так, видимо, другое колесо крутится. Да, все верно, вот. Да какой там крутил? Все, тормози. Теперь задняя. Все здорово. Все отлично, все работает. Николай, не балуйся. Да, я понял.
В принципе, так. Mitsubishi в разбор, город Владивосток.